коллеги, сегодня проводим первое заседание нашего Координационного совета по реализации государственной нацполитики в расширенном формате. Как вы знаете, в соответствии с указом президента 8 сентября полномочия по реализации госполитики межнациональных отношений переданы Министерству культуры. Ну и поэтому, собственно, наша основная задача, то, как мне написали авторы этой речи, гармонизировать не только цели и задачи национальной культурной политики, но и работу институтов, задействованных в этой сфере. Или перевести это на человеческий язык, это означает, что мы должны постараться сопрягать вместе ту культурную политику, которая пытается проводить. Слышно нормально? Слышно? Да. Мы в театре, нужно хорошо слышно. Вот, попытаться сопрягать вместе ту культурную политику, которую проводит Министерство культуры, с вопросами национальной политики и национально-культурной политики, работать вместе в тесной связке. Не случайно уже во многих регионах, я знаю, рассматривается вопрос, а где-то уже принято решение о том, чтобы региональные институции, будь это там комитеты, департаменты, иные учреждения, которые отвечают за национальную политику, также субординировались Министерству культуры, либо соответствующим структурам, случающимся культуры. Что, в общем, правильно? Культурный код лежит в основе национального и цивилизационного единства. Мы исходим из того, мы об этом писали, на нас много вылилось критики в этой связи. Те, кто не читал, Пастернака не читал, он осуждает, о том, что Россия, по сути своей, не является в чистом виде ни калькой, ни западноевропейской культурной модели, ни восточноазиатской культурной модели, а является не классическому, то есть не просто государство, а Россия – это особая, отдельная, самобытная цивилизация, конечно, впитавшая в себя лучшее, что есть в Европе. Безусловно, мы не отказываемся от того, что мы европейская страна, страна европейского выбора, но и впитавшая в себя огромное богатство Азии, Востока, Дальнего Востока. В этом основа нашей величия, в этом уникальность, в этом сила нашей цивилизации. Этническое, религиозное, культурное многообразие нашей страны всегда являлось, вот это то, что я в словах сказал, а здесь только научному написано, являлось важным фактором конкурентоспособности российского государства, стратегическим ресурсом развития нашей страны. Государственная национальная политика затрагивает самые разные стороны нашей жизни. Это не только вопросы культуры, этнические, но и вопросы, конечно, социально-экономического развития народов России, особенно когда речь идет о народах малочисленных, имеющих уязвимый традиционный образ жизни. Это и вопросы своевременного предупреждения межнациональных конфликтов, межрелигиозных конфликтов, противодействия различным формам экстремизма, ксенофобии и так далее. Мы приняли решение создать настоящий координационный совет, который бы занимался координацией госполитики в сфере межнациональных отношений по всем регионам России, опираясь на успешный опыт работы соответствующих советов при Министерстве культуры, многолетний опыт, объединявших отвечающих за культуру в России, и также уже 2 года работает соответствующий совет, объединяющий всех, кто отвечает за развитие туризма в региональных правительствах. У нас есть своя стратегия государственной национальной политики на период до 2025 года. Разработан проект «Основ государственной культурной политики». Эти документы определяют матрицу целей и задач. Одной из актуальных стратегических задач государственной национальной политики и государственной политики в сфере культуры является социальное самочувствие и духовное развитие русского народа, исторически выступающего как системообразующее ядро российского государства. Настроение общества, состояние восприятия межнациональных отношений во многом зависит от социального самочувствия этнического большинства. На государственном уровне оказывается содействие инициативам Всемирного Русского Народного Собора, как одной из наиболее известных структур гражданского общества нашей страны, на площадке которой обсуждаются многие важные и интересные вопросы. Теперь, что касается институализации в сфере государственной нацполитики. К сожалению, как вы знаете, в настоящее время в ведение Министерства культуры передано небольшое число штатных единиц общего Минрегиона,
всего 35, это даже меньше, чем был департамент соответствующий в Минрегионе. Связано это с вполне естественным желанием правительства, и, наверное, справедливым, использовать любого рода реорганизацию для сокращения управленческого и чиновничьего персонала. Кстати сказать, в той же степени заявки всех остальных ведомств, которые приняли полномочия Минрегиона, начиная даже от Министерства финансов, тоже приняли в сильно секвестированном виде. Мы, конечно, просили больше людей, но это невозможно. С учетом сложившейся ситуации, мы думаем сейчас о создании подведомственных министерств, учреждений в этой сфере, которые бы занимались мониторингом состояния межнаций и этноконфессиональных отношений, либо же о переориентации существующих подведомств Министерства культуры на решение стоящих в области межнациональных отношений задач. Также в связи с упразднением Минрегиона нам надо провести до конца года в соответствии с действующим законодательством более 40 нормативно-правовых актов в части вопросов национальной политики. О ресурсном обеспечении. В связи с передачей полномочий в сфере междусоотношений Минкультуры теперь станет заказчиком-координатором ФЦП укрепления единства российской нации и этнокультурное развитие народов России. Соответствующий проект постановления правительством Российской Федерации разработан. Ну и в завершение остановлюсь на кратких задачах 2015 года. Среди них, как я сказал, увязка вместе целей и задач культурной национальной политики, в том числе посредством более плотного сотрудничества органов культуры и органов, отвечающих за реализацию национальной политики на региональном уровне. Это создание внятной программы действий по развитию культуры, улучшения социокультурного самочувствия всех народов, проживающих на территории России. Запуск федеральной системы мониторинга состояния межнациональных и этноконфессиональных отношений и создание в идеале постоянно действующих региональных центров мониторинга. Решение вопроса об увеличении ресурсного обеспечения реализации государственной национальной политики, в том числе по линии региональных программ. Ну, уже работы у нас впереди много. Давайте отступление перейдем к практическим выступлениям. Большое спасибо за внимание. Я, к сожалению, не смогу быть на протяжении всего вашего совещания. Но вначале с удовольствием послушаю. Спасибо. Народная артистка Российской Федерации Надежда Георгиевна Бабкина. Уважаемый Владимир Степанович, дамы и господа, я вас сердечно всех приветствую в новом здании Московского государственного театра фольклора «Русская песня». Много центров, много всевозможных организаций в плане национальных движений, но театр фольклора один на всю страну пока еще. Я надеюсь, что это будет иметь некую преемственность. Театр фольклора, он создан для того, чтобы русская песня открыла доброжелательно двери для национальных традиций любого региона, представляющего нашу многонациональную Россию, где можно ярко продемонстрировать свое искусство, свой быт, свою преемственность, свою историю своей исторической земли. И это очень важно. Таким образом, мы будем сплачиваться и объединяться. Моя деятельность давным-давно связана с соборностью, с объединением многонациональных наших традиций, в основе которого лежит русскость, потому что говорим мы на русском языке, пишем на русском языке, изучаем русскую литературу. Страна Россия – основная русская, независимое, потрясающее государство, где, не унижая достоинства разных национальностей, имеющих свою историческую землю, корни и преемственность. Конечно, в первую очередь, культура – это воспитание. Воспитание и продолжение в образовании, которое проходит в конечном итоге на созидание направлено все это. Если не будет культуры, у нас не будет общества. Мы ярко и выгодно отличаемся от многих государств, от многих стран, потому что нашей национальностью мы едины.
огромной нашей страной. И в этом и есть огромная социальная значимость, потому что важно для человека, чтобы он не чувствовал свое одиночество. И в этот момент культура приходит в первую очередь на помощь, протягивает руку доброжелательно для того, чтобы создавать ту или иную программу для жития и бытия, как бы трудно нам не было. Я благодарна Министерству культуры Российской Федерации за то, что уже много лет мы проводим очень значимый и важный общенародный фестиваль-марафон песни России, который выезжаем в разные регионы России, тем самым формируя на месте и создавая духовный пирог. Потому что наша страна настолько богата и разнообразна, где с профессиональными коллективами на сцене появляется самодеятельное движение. И надо давать возможность самодеятельности сегодня как можно больше и активно развиваться. Потому что в каждом человеке находятся эти творческие потенциалы. И эти творческие потенциалы дают возможность человеку себя реализовать в разной профессии и быть полезными не только своей семье, своему району, региону, городу, но и в целом для государства. Поэтому я сердечно благодарна Министерству культуры, продолжаю работать в этом направлении. Совсем недавно мы приехали из Хакасии, где успешно прошел фестиваль-марафон песни России, а до этого мы были в Кировской области, в Чувашии и Мордовии, и тоже это имел большой интерес, этот фестиваль. Я думаю, что вам понравится присутствие в Театре «Русская песня», потому что он уже наполнен духовностью. Мы с лета его начали очень активно наполнять творческими процессами, творческими программами, чтобы людям было здесь уютно. Может быть, еще не все так идеально, но в процессе жизни, конечно, это все состоится так, как надо. Я с радостью буду принимать предложения от регионов Российской Федерации. Я полагаю, что год культуры на этом не заканчивается, а думаю, что год культуры, он обязательно в каждом времени он необходим, бесконечно. Этот процесс необратим. Поэтому в этом заключается вся наша национальная идея, потому что она в нас, в гражданах, именно в творчестве, в искусстве и в целом в культуре. Рада и желаю вам хорошего настроения, плодотворной работы, активной работы и добро пожаловать в Театр «Русская песня». Уважаемые коллеги, в рамках подготовки к форуму выставки «Многонациональная Россия» мы провели одноименный конкурс, целью которого являлось представление национального единства и этнического многообразия народов России, гармонизация межнациональных отношений и этнокультурное развитие народов нашей страны. К участию в конкурсе допускались работы, отражающие самобытную культуру и быт народов России, межэтническое взаимодействие. И всего было подано по всем номинациям более 200 заявок. К сожалению, мы сегодня представляем только часть тех, кто в конкурсе участвовал и в нем победил. Этих работ вы можете видеть сегодня на выставке. И все участники конкурса отмечены дипломами, специальными дипломами нашего форума. Вот. А наиболее активным и ярким участникам, тех, кто внес наибольший вклад в работу нашего форума выставки, мы вручим дипломы сегодня. И дипломы вручает министр культуры Российской Федерации Владимир Ростиславович Мединский. Можно спросить? И для награждения на сцену приглашаются представители организации победителей конкурса. Номинация первая «Национальный костюм». В ней победителями стали структурное подразделение ступени творчества, Центра развития и дополнительного образования «Мир увлечений», государственного бюджетного образовательного учреждения, школа номер 2110 МОК Марьино. Муниципальное бюджетное учреждение культуры «Дом народного творчества», город Муром, Владимирской области. Московский филиал Федерального государственного бюджетного образовательного учреждения высшего профессионального образования, Высшая школа народных искусств, Институт, город Москва.
Татарский культурный центр города Москвы, авторский проект Айгуль Сингатуллиной «Современная национальная одежда». В номинации «Россия и традиционные ремесла» победителями стали зал производственно-художественная мастерская «Русские куклы», город Москва. Музей исчезнувшего вкуса «Коломенская пастила», город Коломна, Московская область. Государственное бюджетно-образовательное учреждение «Колледж декоративно-прикладного искусства номер 36» имени Карла Фаберже, город Москва. И дипломами за активное участие в подготовке форума выставки «Многонациональная Россия» награждаются Всероссийская творческая ассамблея «Адрес детства. Россия», город Москва. Общероссийское общественное движение «Российский конгресс народов Кавказа». Фольклорный ансамбль «Радоница» муниципального образовательного учреждения дошкольного образования детей Клинская детская школа искусств имени Чайковского, город Клин, Московская область. Крымское республиканское учреждение «Этнографический музей», Республика Крым, город Симферополь. И Севастопольский фонд возрождения крымско-татарской культуры имени профессора Изидинова, город Севастополь. Спасибо, уважаемые дамы и господа. Позвольте от лица организаторов форума выставки и конкурса «Многонациональная Россия» поблагодарить всех тех, кто принял участие в конкурсе, еще раз пожелать еще раз поздравить победителей и пожелать всем участникам новых побед и достижений. Спасибо большое. Мы переходим к рабочей части нашего форума. Я предоставляю слово Александру Владимировичу Журавскому, директору Департамента государственной политики в сфере межнациональных отношений, по основному докладу. Уважаемый Владимир Ростиславович, уважаемая Надежда Георгиевна, уважаемые коллеги, 3 последних года существенно изменили систему управления государственной национальной политики. 2012 год был годом прояснения концептуальных основ, ключевых идеологемно-стратегических подходов в реализации нацполитики. Это состоялось благодаря идеологической триаде, предвыборной статье Путина «Россия. Национальный вопрос», 602-му указу об обеспечении межнационального согласия и, наконец, стратегии государственной национальной политики. Стратегия стала первым с 90-х годов идеологическим государственным документом, декларирующим задачу укрепления единства политической нации, фиксирующим историческую объединяющую роль русского народа, признающим, что современное российское государство объединяет основанные на сохранении и развитии русской культуры и языка, историко-культурного наследия всех народов России, единый культурный цивилизационный код. 2013 год стал годом разработки механизмов реализации нацполитики. В июле правительство утвердило план реализации стратегии, в августе новую ФЦП «Укрепление единства российской нации и культурное развитие народов России». Так появился один из ключевых инструментов реализации федеральной стратегии и одновременно стимул для разработки регионами собственных программ.
2014 год стал годом дальнейшей институализации государственной национальной политики как на федеральном, так и на региональном уровне. И как не покажется это кому-то странным, важнейшим событием национальной политики этого года является не упразднение Минрегиона, а воссоединение Крыма с Россией. Это событие сплотило нацию, явив через небывалый патриотический подъем и гражданское единение ее политическую зрелость. Продемонстрировав солидарность русского мира в условиях испытаний, последовавших экономических и политических санкций, тотального внешнего информационного давления на Россию. И случайно в этом году в целом зафиксировал, что народное единство, единство нации ощущает вдвое больше россиян, нежели 2 года назад. По данным же опросов ЦИОМ, 57% респондентов ощущают себя прежде всего гражданами России. Одновременно Крым и события в Новороссии с новой силой поставили вопросы самосознания русского народа. Крым стал первой республикой с этническим русским большинством и 3 республиканскими языками, русским, украинским, крымско-татарским. Не случайно, выступая 1 июля на совещании послов и постпредов России, президент говорил о защите русских и русскоязычных соотечественников на примере событий на Украине, имея в виду людей, которые ощущают, чувствуют себя частью русского мира, не обязательно этнически русские люди, но те, кто считают себя русским человеком, то есть русские по самоопределению. Или, как теперь принято говорить, по самоидентификации. В духовно-историческом смысле воссоединение Крыма с Россией означает возвращение России в Корсунь и Херсонеса, вместо крещения князя Владимира, духовного рождения Киевской Руси и ее христианской элиты. Но одновременно Крым – это историческая родина домариупольских греков и крымских татар, караимов, крымчаков, которые вновь стали народами российского государства. Кстати, традиции некоторых из этих народов представлены на нашей выставке «Многонациональная Россия». А еще Россия преподала миру пример эффективного мирного политико-правового решения застарелых и годами не решавшихся в Украине этнополитических проблем. Указ президента 268 о мерах по реабилитации армянского, болгарского, греческого, крымско-татарского и немецкого народа деполитизировал крымско-татарский вопрос, дав то, что крымско-татарский народ не смог добиться за 20 лет пребывания на Украине. Откровенный разговор президента с лидерами крымско-татарских организаций, утверждение в августе этого года федеральной целевой программы «Социально-экономическое развитие Республики Крым и Севастополя 2020 года», где предусмотрено более 10 миллиардов рублей на решение вопросов реабилитации репрессированных народов. Все это звенья одного мирного процесса урегулирования конфликтной ситуации. В качестве темы первого расширенного заседания Координационного совета вынесена гармонизация региональной, культурной и национальной политики. Что это значит на практике? Во-первых, это гармонизация на уровне целеполагания. В соответствии с поручением президента, данным по итогам заседания Совета по межнациональным отношениям в июле 2014 года, при доработке проекта основ государственной культурной политики должны быть учтены положения стратегии государственной национальной политики Российской Федерации. В последней редакции основ мы видим учет. Во-вторых, благодаря решению президента о передаче Министерству культуры полномочий в сфере межнациональных отношений, есть возможность активно использовать культурную инфраструктуру, региональные и местные учреждения культуры для решения задач стратегии. Как говорится, раньше был союз по любви, теперь еще и по закону. Например, есть разные организационно-правовые формы домов национальностей, домов дружбы народов, где-то это подведомственные учреждения культуры, где-то подведы органов, отвечающих за межнациональные отношения. Теперь есть возможность объединяться в ассоциацию под эгидой Минкультуры России. В-третьих, необходимо еще раз посмотреть на наше международное сотрудничество, в том числе по линии культурных проектов и организаций и с точки зрения общенациональных интересов. К сожалению, часто под видом культурного сотрудничества идут попытки гуманитарных интервенций извне, попытки изменить наш культурный код, привить дичок радикализма или экстремизма нашему цивилизационному древу. Такие попытки есть и на финно-угорском, и на тюркском, и на северокавказском, и на арктическом, и даже на русском направлении. Удивительно, например, что поморским вопросом вдруг всерьез озаботились норвежские и американские фонды. Особенно странно наблюдать, как норвежские поморы, уже давно утратившие свою этнокультурную самобытность и поморскую говорю, на чистом английском пытаются обучить архангельских поморов защите их этнокультурных прав. Полагаю, что куда правильнее было бы направить наших поморских активистов в Скандинавию, преподавать там поморскую говорю и спасать норвежских поморов от окончательной ассимиляции. Важное решение министра культуры Владимира Вячеславовича о создании Координационного совета продиктовано ведь в том числе и стремлением создать условия для координации и синхронизации совместной работы органов культуры, органов
реализации госнацполитики на региональном уровне. И очень хорошо, что в работе по этому направлению можно опираться на опыт Координационного совета по культуре, который уже долгое время существует в Министерстве культуры. По итогам состоявшегося в октябре 2013 года в Уфе заседания Совета при президенте по межнациональным отношениям было дано президентское поручение о разработке субъектами региональных стратегий национальной политики, планов утилизации региональных программ. То есть 3 документов – стратегии, плана и программы. На окружных совещаниях с участием полпреда президента и заместителя руководителя администрации президента Магомед Салам Магомед Алиевича Магомедова все представители регионов отрапортовали об успешной работе. Но собранная в сентябре-октябре с регионов информация оказалась не столь оптимистичной. Только в 21 регионах приняты и действуют региональные стратегии или концепции, часть из них устаревшие. Еще в 6 регионах проекты региональных стратегий или концепций разработаны и находятся на стадии согласования. Очевидно, что в ряде случаев региональные стратегии нужны, поскольку в нашем федеративном государстве они позволяют учитывать региональную специфику, которая определяется самобытностью местного, культурного, религиозного ландшафта, разной степенью миграционной, туристической, инвестиционной привлекательности региона. Отсюда наличие собственных специфических задач, направленных на решение региональных проблем. При этом целеполагание в сфере обеспечения гражданского единства, межнационального согласия, интеграции и адаптации мигрантов остается неизменным. Федеральная стратегия формулирует базовые идеологемы, определяет ключевые направления и задачи. Утвержденная президентом федеральная стратегия задает смыслы, формирует язык и понятийный аппарат. В этой общенациональной части стратегия не подлежит ревизии. Недопустимо, чтобы кто-то пытался в качестве базы поставить региональную идентичность, неважно московскую или якутскую. Для государства базовой идентичностью всегда будет государственная, то есть гражданская, общенациональная, цивилизационная. Другое дело, что стратегия не может учитывать, федеральная стратегия не может учитывать все культурное многообразие регионов. Да это и не нужно, есть полномочия федерального уровня, а есть определенные 184 131 федеральными законами права и полномочия региональных и местных властей. Но и на региональном уровне не может быть полной унификации задач и направлений деятельности. Так вот на культурной сфере задачи, например, Ярославской или Тверской властей, преимущественно русского по составу населения, будут существенно отличаться от задач ХМАО или Кабардино-Балкарской республики. Очевидно, например, что региональные стратегии необходимы для мегаполисов Москвы и Санкт-Петербурга, Московской и Ленинградских областей, испытывающих огромное миграционное давление, дающих львиную долю, как экспертно оценивают конфликтные ситуации в межэтнической и религиозной сферах, так и фиксируемых правоохранительными органами преступлений экстремистской направленности, совершенных на расовой, национальной и религиозной почве. Пока эти стратегии отсутствуют, хотя эти регионы имеют все ресурсные возможности для их разработки и утверждения. В 79 регионах утверждены реализуются планы мероприятий по реализации федеральной стратегии или планы действий. В 2 планы на стадии согласования, в 4 отсутствуют, но полагаю, что в ближайшее время будут утверждены. Коллеги, работу необходимо завершить в кратчайшие сроки, и мы готовы оказать необходимую методическую помощь. О региональных программах. Из 61 региональной программы, направленной в начале этого года на конкурсный отбор в Минрегион, только 39 были признаны в той или иной мере соответствующим целям, задачам, стратегии, требованиям методических рекомендаций. В этом году 376 миллионов направлены на софинансирование этих программ и софинансируемые мероприятия. В общей сумме это не объем всех программ региональных, которые софинансируют мероприятия, 390 миллионов. Финансирование программ из региональных бюджетов варьируется в среднем от 3-5 миллионов до 62 и даже 103, как в Тюменской области. Конечно, это не все средства, направляемые регионами на реализацию нацполитики. Есть средства в сфере развития культуры народов России, образования на родных языках, профилактики экстремизма и так далее. В течение этого года при методической поддержке соответствующих ведомств регионы откорректировали и привели в соответствие с целями и задачами стратегии федеральной целевой программы 45 региональных программ, включая те, которые были поддержаны в рамках федеральной целевой программы, потому что и они требовали корректировки. Вновь разработаны и утверждены программы в Забайкальском крае, Калужской области. Подготовлены находятся в стадии утверждения проекта программ как минимум еще в 5 регионах. До настоящего времени отсутствуют профильные программы в 11 субъектов. В ближайшее время завершим работу над приказом с методическими рекомендациями для регионов по разработке региональных стратегий
По итогам анализа эффективности реализации региональных программ Министерством культуры будут обновлены и утверждены методические рекомендации по разработке региональных программ. Готовы консультировать и помогать. Новый конкурс региональных программ будет объявлен либо в декабре этого года, либо в январе 2015 года. Итак, регионами работа по выполнению 602 указа и других поручений президента не завершена, и о ходе выполнения 602 указа будем информировать президента и правительства в начале 2015 года в ежегодном докладе о реализации стратегии. По данным соцопросов последних лет, проводимых ФОМ, Левада-центра, а также ФСО, пятая часть опрошенных россиян считают возможным серьезный конфликт на национальной почве в населенном пункте их проживания. При этом в Ставропольском крае, Санкт-Петербурге, Москве, Московской области около 40% считают отношения между людьми разных национальностей в месте своего проживания напряженными и конфликтными. В этом году все социологические службы фиксируют снижение ощущения возможности межнационального конфликта. Это позитив. По данным, например, Левада-центра, на вопрос, ощущается ли в городе и районе, где вы живете, межнациональная напряженность, 71% респондентов ответило отрицательно. В октябре прошлого года, на фоне известных событий в Москве, на тот же вопрос так ответило лишь 52% респондентов. Однако это снижение общественных ожиданий негативных сценариев не касается миграционного вопроса, значительно и преимущественно негативно влияющего на состояние межэтнических отношений. 76% россиян считают, что правительство должно ограничивать приток приезжих мигрантов. И эти антимиграционные настроения являются многолетним устойчивым трендом. По данным опросов ЦИОМ, последние 7 лет от 62 до 65% это средний показатель, по регионам варьируется в большей и меньшей степени, одобрил бы запрет со стороны властей на въезд в регион представителей отдельных национальностей. Коллеги, 284 федеральный закон уже действует, в том числе и в части ответственности за межнациональные конфликтные ситуации. По решению главы Ставропольского края после недавнего резонансного убийства были отстранены от своих должностей руководители органов местного самоуправления и профильного комитета. Можно обсуждать, было ли преступление национально мотивировано, однако ответственность наступила. В этом смысле понятна необходимость федеральной системы мониторинга и региональных центров мониторинга. Это поручение президента. У нас сегодня состоялся круглый стол. Мы с большинством здесь присутствующих членов Координационного совета обсуждали это. Программное обеспечение разрабатывается, методика отрабатывается на пилотных регионах. Аналитическая и прогнозная функция в полной мере, конечно, заработает в следующем году, но от вас требуется заполнение баз данных и совместная работа в социологическом, экспертном и иных направлениях. До конца года подготовим 2 доклада по вызовам и рискам в сфере межэтнических отношений, в сфере межконфессиональных отношений. Будет также подготовлена конфликтологическая карта, как с точки зрения существующих рисков, так и с точки зрения актуальных происшествий. Есть еще ряд планов, но, думаю, когда подводить итоги этого года, отметим, что сделано, а что нет. И в конце очень важный вопрос – это тема самочувствия русского народа. В разные периоды истории государства российского важнейшими национальными вопросами признавались немецкие, польские, еврейские. Сегодня, по признанию большинства экспертов, это вопрос русский. На недавно состоявшемся Всемирном Русском Народном Соборе Святейший Патриарх Кирилл выступил с чрезвычайно важной программной речью о национальном единстве, национальной политике, национальной истории, наконец, о роли русского народа, русской нации в становлении и развитии нашего государства и российской нации. И равно в такой степени, как русская православная церковь объединяет славянские народы, финно-угорские и даже некоторые тюркские, так и понятие русской нации может быть понимаемо и широко, а не только синонимично русскому народу в этническом смысле. Так, во всяком случае, читается Декларация русской идентичности, по моему мнению, достаточно удачный концептуальный текст. Завтра в рамках форума мы проведем круглый стол «Центральная Россия. Историческое месторазлитие русского народа», на котором эксперты, в том числе и представляющие БРНС, различные экспертные и общественные организации попытаются сформулировать некоторые предложения. Мы часто жалуемся на то, что нас не любят, что много внешних врагов, внешние враги, безусловно, есть, но сила внешнего врага есть функция нашей слабости. Иными словами, надо быть самим сильным и привлекательным, чтобы не зависеть от происка врагов, а сила в правде.
Кажется, пора формулировать русские ответы, не довольствоваться обсуждением русских вопросов, которые, кстати, не сводимы к двум: кто виноват и что делать. Так же, как константы русской цивилизации не сводятся к дуракам и добру. А исторические достижения, реальная действительность мифологизированным потемкинским деревьям. Стратегия и основа государственной культурной политики в значительной мере отвечает на многие вопросы. Нам необходимы практические меры. Спасибо за внимание. Современная татарская одежда. Прошу вас. Ну что ж, друзья, проект Татарща Casual. Давайте поаплодируем. Современная одежда из Татарстана. Итак, мы продолжаем. И сейчас будет целых 3 дефиле. Целых 3 дефиле абсолютно разноплановых, абсолютно необычных и абсолютно интересных. Итак, встречайте, у нас замечательный коллектив из города Москвы, который называется «Сувенир». И первая коллекция, которую они представляют, называется... Друзья, называется «Северные легенды». Все внимание на сцену. «Северные легенды» от коллектива «Сувенир». Прошу вас. China, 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 China,
коллег. Да, друзья, давайте поаплодируем коллективу «Сувенир». И это была коллекция, да, вот здесь вот за схватки смотрится второго этажа, как, да. Ну что ж, друзья, продолжаем. Впереди много интересного. Начнется большой концерт в основном зрительном зале. У нас финальное выступление здесь, на центральной площадке фойе форума выставки «Многонациональная Россия». Сегодня Республику Татарстан представляли целых два коллектива. У нас был показ модной одежды на татарщак casual, даже такая была история. Но сейчас, друзья, большой, яркий, улыбающийся, запыхавшийся в московских пробках татарский коллектив, друзья. Ансамбль татарской песни Татарского культурного центра города Москвы «Мирас». Давайте поаплодируем и встречаем наших замечательных, дорогих гостей. Прошу вас, «Мирас». No, no, no.
Сердечно вас приветствуем. Добрый вечер, достопочтенная публика. Народный ансамбль танца «Ильдар». Ансамбль «Колхида». Гжельский государственный институт Чуковка.
Спасибо большое. И, вы знаете, вы еще можете успеть попасть на дорогу. Конечно, есть такой шанс, но он, конечно, маловероятен. Спасибо большое. Ну что ж, мы продолжаем наши модные этнографические истории. Это не обратили внимание на девушек, которые в красивых мехах. В ярких шляпах с полями и, конечно, готовые выйти уже сюда. Мы хотели представить вашему вниманию Центр культуры коренных народов Забайкалья, который сегодня представляет Прибайкалье. Спасибо, что оставили нам слово. На самом деле, мы сами живем в России и живем в русской культуре, русской поэзии, вместе дышим, вместе чувствуем, когда в России хорошо, нам всем хорошо, всем народам, всем представителям всем религиям, когда плохо, нам всем вместе плохо. Когда речь касается, сегодня было сказано о приоритете русского народа, вот я вам что хочу сказать. Мы, например, как представители не русского, можно сказать, мы не против, ради Бога. Лишь бы мы это понимаем, что русский народ – это основополагающий, это государствообразующий народ. Мы сами хотим, не знаем даже, чем помочь возрождению самого этого народа. Если можем чем-то помочь, ради Бога, мы готовы. Вот, допустим, сегодня в таком красивом зале, я, например, это Сергей Григорьевич, ожидал очень многих представителей того же русских организаций. К сожалению, их здесь мало. Я сам, как представитель общественной организации, я бываю во многих российских регионах. Конечно, ситуация в регионах это неутешительно. Я с вами полностью согласен. Знаете, настолько мне известно, настолько известно, мы же тоже читали историю России, историю русской культуры. Я так думаю, и значит, это мое заключение из моих выводов, которые я объехал Россию. Я думаю, что все-таки Россия, русский народ, его идентичность, он должен возрождаться в русских селах, в малых городах. Сегодня говорит о Москве или Санкт-Петербурге. Это же ведь не секрет, вы все понимаете, и в Москве, и в Санкт-Петербурге, то ли в Вашингтоне, в Лондоне, в Берлине, или в Тегеране, или в Стамбуле. Большие города, они живут своей жизнью. И ничего не меняется там. Вы обратите внимание. У них своя жизнь, у них, да, им далеко во всех центральных городах, больших городах. Они вот так смотрят на этих малых городах. Знаете, типа такой. На самом деле, вот эта культура, идентичность, они должны быть в селах. И возрождаться они должны быть в селах. Например, по поводу сельских интеллигентов. Я это предложение сделал 2 года тому назад. Пока не будет выращиваться интеллигенция в селах, возрождения не будет. Вы помните, в советские времена, например, был директор совхоза, был партком, главный инженер, зоотехник, директор школы, врачи, учителя. Они были интеллигенты. И эти же интеллигенты, да, они же заключали в себе как общественный контроль. Они и играли роль общественного контроля. Как раз была институт общественного контроля. Люди кто-то боялись много пить, а то на работу опоздает, понимаете? Я когда год тому назад, вот я был в Урале, да, вы знаете, я вот от самого Екатеринбурга, я поехал в один город, где-то 40 километров, вы знаете, я ужасался от этого, я то, что видел, это было ужасно. Как будто Мамай прошел. Вы знаете, я поинтересовался людьми. Знаете, вот, к сожалению, мало внимания уделяется в селах. Даже не в селах, даже в этих малых городах. Почему-то вот сегодня у нас телевидение есть, очень много телевизионных каналов, да? Вы помните, раньше показали, как хотя бы в селах было хозяйство, как выращивается там фермы, там это самое хозяйство выращивается, как были фермы там и прочее. Да? А сегодня, как если показывают русские селы, или там пьяница, или там что-то так развалины, понимаете? Поэтому у молодежи не остается никакой стимула. Куда ему вернуться? Некуда вернуться ему. Они как приезжают учиться в Москву, там и остается. Уважаемые, я забыл, как ваше имя, отчество.
Анатолий, я вас очень прошу, конечно, от съезда до съезда хорошо, направить людей тоже хорошо. Я бы вместе вас, я, кстати, предлагал об этом, это сама православная церковь, кстати. Я предлагаю хотя бы каждый год создать одну вот совхоз или колхоз в этих селах. Хотя объединить несколько сел, создать что-нибудь, чтобы отправить туда молодежь, чтобы там создать клубы. Я, кстати, вот, когда у меня был разговор с русскими молодежами, да, с православной церковью, что делать? Я этого им предложил. Возьмите земли, да, вот создайте хозяйство. В этом году одно село, в следующий год третье. И также показать всем, и это рекламировать по телевизору. Чтобы люди увидели, понимаете, чтобы появился стимул, чтобы врачи вернулись туда, музыканты вернулись туда, клубы были созданы. Поверьте мне, если говорить об русской идентичности, о его культуре, да, без сел и без малых городов, это невозможно. Как бы мы ни говорили в Москве, Санкт-Петербурге, это хорошо, конечно, Москва, Санкт-Петербург идеями поможет. Ну, а сама, потому что как ты приезжаешь в Москву, многие потеряют, кто он такой. Многие об этом забывают. Понимаете, вот в чем дело. Поэтому вот то, что я могу сказать. Спасибо вам, что Игорь. Спасибо, Дэвид. А я в порядке реплики. Через 2 недели приглашаю вас к министру сельского хозяйства вместе с единомышленниками, которые хотят поддержать российский село. И молодежь, С удовольствием. С удовольствием. Спасибо большое. Значит, если позвольте, так вот, в активной фазе никто не хочет так вот правду сказать, тут как-то свет удобно. Если можно, да, пожалуйста. Только представьтесь. Добрый день, уважаемые коллеги. Буранова Лариса Николаевна, Удмуртская республика. И я отсюда, спасибо. Министр национальной политики Удмуртской республики. У меня вышла сюда для того, чтобы не рассказывать о своей практике, праздниках и фестивалях, которые, в общем-то, проводятся абсолютно во всех регионах, просто с конкретными предложениями, если уж Александр Владимирович сказал, что вы ему передадите. Предложение первое. Сегодня крайне мало общероссийских площадок или хотя бы межрегиональных площадок, которые собирали бы общественное, русское национальное общественное движение. Такое, ну уж между нами говоря, правильное движение. Неправильные собираются, и, к сожалению, это к сожалению. Сегодня в Удмуртской республике очень активно действует одно из самых сильных общественных объединений сегодня в республике – это общество русской культуры. Они имеют отделения абсолютно во всех городах и районах. Каждые полгода, наверное, возникают новые центры русской культуры. Они издают свои методические пособия, проводят исследовательскую работу. То есть каждый месяц какие-то большие общереспубликанские форумы. Но я вижу, как общественные организации трудно работать в связи с тем, что организация в большей части варится в своем собственном соку. Поэтому у меня предложение к Министерству культуры, наверное, сейчас, и к нашей, может быть, Ассамблее народов России, использовать потенциал общественных организаций, русских организаций Российской Федерации, и все-таки почаще и побольше на различных тематических площадках собирать людей, которые вот на общественных началах работают в этой теме. И следующее предложение. В связи с тем, что на базе Дома дружбы народов Удмуртской республики организуется, сейчас мы работаем над моделью ресурсного центра, о чем вчера Светлана Константиновна Смирнова говорила, ресурсного центра Ассамблеи народов России. Я выхожу с конкретным предложением. В принципе, мы можем совместно и с Ассамблеей народов России, и с Министерством культуры на базе Дома дружбы народов организовать некий обучающий такой ресурсный центр для общественных организаций, в том числе для русских общественных организаций. Что греха таить, сегодня общественные организации необходимо учить юридическим вопросам, вопросам управления и так далее. Ну и третий вопрос. Сегодня мы крайне нуждаемся в различного рода методических материалах, и печатных, и аудио, и видео, которые бы были в формате такой научно-популярной
форме для того, чтобы для разных возрастов, для того, чтобы распространять этот методический материал в образовательных учреждениях разных уровней. Потому что сегодня крайне мало материалов вообще по народам России, но я считаю преступно, что нет таких материалов по русскому народу, государствообразующему народу Российской Федерации. Потому что чаще всего обыватель пользуется, к сожалению, стереотипами, а не объективной, нормальной, хорошей этнографическо-историческим материалом. Вот у меня такие 3 предложения. Спасибо. Я умоляю, можно просто чтобы я... Если можно, я... пожалуйста. Алексей Николаевич Куня, Евразийский центр устойчивого развития при Ассамблее народов России и одновременно Институт географии РАН. Есть, чтобы программа и проект, о котором мы говорили, и о программе, о которой говорил Игорь Эрикович, работал, нам, конечно, очень важны вот эти конкретные предложения. И я хотел бы одно предложение здесь о нем более подробно рассказать. Ну, мы говорим о центральной России. И не случайно вопрос зашел о ее границах, о географии ее. Что есть центральная Россия? Является ли Тамбов или южнее Тамбова, Воронеж это центральная Россия или нет? Все-таки это уже не Черноземье. У нас Архангельская область, север это центральная Россия. Карелия это уже на границе, правда? За Уралом мы тоже. О географии, конечно, нам очень важно знать и понимать, в том плане, чтобы конкретизировать цель нашей программы, чтобы понять те проблемные точки, кризисные точки, о которых вот уже поговорилось в программе. Как вы, может быть, знаете, на последнем съезде географическом Владимир Владимирович Путин обратил внимание о географии, которую мы должны знать. И в этом плане я бы выдвинул, наверное, такую вот идею, о том, которая могла бы консолидировать ученых и политиков. Это создание атласа Центральной России, культурно-исторического, историко-культурного. У нас есть хорошие примеры на региональном уровне, Белгородской области и других областей, которые... Но эти атласы недоступны многим. Там очень интересные слои показаны как раз тех культурных элементов, ландшафтов, этнических проблем с депопуляцией населения. А вот комплексную картину Центральной России нам очень сложно представить. Это было бы, наверное, очень интересно не только и ученым, но это было бы интересно всем нам посмотреть, что с нами происходит и в историческом плане. Вернемся в историю и увидим, что Центральная Россия, как понятие такое комплексное, оно очень сильно менялось. Если мы вернемся 100 лет назад, Центральная Россия включала и восточные области Белоруссии, и северные области Украины, и в какой-то мере Прибалтику, и оно было всеобъемлющим. Сейчас мы сжимаемся, это Центральная Россия. Русский народ, наверное, один из единственных народов в мире, который никогда не мигрировал на Запад. Если мы знаем, что народы мира и европейские народы, они в основном мигрировали на Запад, и финно-угорские, венгры, например, Центральную Европу, и тюркские народы с Алтая. Но русский народ шел обратно на восток. Это вообще феномен какой-то. И мы сокращаемся, наша Центральная Россия в своем ареале. Это как бы качественная страна. Границы вот этого ареала были бы также интересны, если мы посмотрим западную границу, вот этот форпост, который можем назвать его, то еще лет 100 назад он очень интересно, это была граница тем, что она представляла собой смесь русского населения с еврейским, местечковым населением. Сейчас эти места, вот этих малых городах, сейчас они заняты уже другими национальностями. Те профессии, которые раньше принадлежали еврейскому населению, они восприняты другим. Это тоже интересный факт. Кто сейчас в основном работает в торговле. Это довольно интересно. Это для русского народа никогда не представляло никакой-то такой национализм. Это было просто интересно, как мы уживались, как мы жили на тех границах, на периферийных границах.
и что сейчас происходит с нами в этом нашем ареале. И совершенно верно, я абсолютно поддерживаю идеи, которые говорили о том, что нужно развивать именно сельскую местность, именно маленькие города и населенные пункты. И это тоже можно показать в атласе. Я также поддерживаю идею Игоря Юрьевича о том, что нам нужно особенно обратить внимание на вот эти вот региональные продукты, марки, бренды. В атласе их можно показать очень хорошо, врезками, сопроводить текстом, с тем, чтобы это было достоянием всех, кто радеет за развитие вот этого вот нашего ядра Центральной России. Спасибо. Спасибо большое. Если можно, я так потихоньку, с учетом ваших мнений, значит, буду подводить некоторые итоги. Так слышно, нормально? Я не считаю, что мы как бы вот неудачно ли проводили, что ли, этот круглый стол. Несмотря на то, что меня просто поразило, что из Центральной России у нас только один представитель от субъекта федерации, которому мы очень признательны. Да не, ну вот, который под тобой выступает. Вот. И я хочу сказать, что, ну, я вот лично был ориентирован на то, что здесь будут представители всех 18 областей Центральной России, что это будет как бы, ну, решение, как бы, так сказать, директивное во многом, в том смысле, что часть вторая, и был потрясен до глубины души, когда в некоторых программах, которые раздавались, дня 18 вообще не оказалось, как оказывается. И тем не менее, я понимаю, что некоторые как бы такое вот расстройство, и у меня, если бы вот, я бы организовал, конечно, бы здесь вот полностью всех собрали. Просто неожиданно произошло. И тем не менее, я считаю, что мы сделали очень большой шаг вперед сегодня. Я не случайно, когда выступал, перечислял вот эти вот документы за 20 лет. Ведь одно дело, вы можете хотеть все что угодно, и так 20 лет и продолжается. Другое дело, когда мы вышли уже в конце концов на уровень государственных решений. И вот здесь вот наша сфера деятельности, мы не занимаемся вот чисто культурными там проектами, мы не занимаемся, скажем, еще у нас сфера, это вот стратегия государственной национальной политики, это государственная сфера национальной политики, роль гражданского общества в ее формулировании, ее развитии и наши соответствующие предложения. Это вот, образно говоря, есть автомобиль, есть двигатель. Вот у нас общественник по телевидению, особенно не буду известной личности, о страданиях русского народа, что делать, о величии, уже 20 лет. Есть колеса, так сказать, есть. А вот сцепки, чтобы сцепление включить, чтобы это, наконец, машина двинулась, у нас нет. И вот наша-то задача как раз, вот это наша сфера, это система сцепления. И вот здесь, что касается русского народа. У нас был светлой памяти, вот мы все, там, Достоевский и так далее, вот у нас же есть современники. Вот, к сожалению, скончался Печкин Вадим Алексеевич. Если кто-то знал, он был и помощником генеральных секретарей, потом, значит, он был заместителем первого министра национальной политики, был заместителем начальника главного территориального управления администрации президента. И он очень много работал, вот мы с ним рука в руку, закон о русском народе, то, что называется, 2003 года, мы написали с ним вдвоем. Но дело не в этом. Он написал фразу, которую я долго мне объяснял, я не мог поверить, о чем идет речь. Он сказал, что мы не решим никогда никакого ни русского вопроса, ни всех остальных, до тех пор, пока русские сами не поймут значение русского вопроса в России сегодня и в нашей истории. Я вам прямо хочу сказать, и сегодня мы это увидели. Понимания русского вопроса до сих пор нет однозначно. То мы русские потри шкуру, как говорит, кожа там татарин вылезет, то еще-то, только культура. Вот мы ездим, ну, за рубежом бываем всюду. Русский мир. Вот русские, как говорится, собрались все русские. Приходишь на встречу с русскими, и ни одного русского. Рады они там, вот сетли с армянами. Конечно, они рады, что они вот их собрали, там с ними поговорить, все. Они что, вернулись и, так сказать, начали свою русскую жизнь продолжать? Нет, они как были армянами, так и остаются. Вот когда у нас тоже еще, у нас очень много, я что хочу сказать, нагромождений по русской тематике. Или, что ж вы делаете, ведь за границей мы все русские.
Ну, раз мы за русские, что вы тут внутри русские говорите о каких-то своих национальных вопросах и так далее. Мы все русские. Возьмите татарин, приехал в Париж, да? Ему говорят, о, русские приехали, да? Ну, послушал. Он что, в Париже перестал быть татарином? Нет. Он что, вернулся к себе в Казань и говорит, ну все, жена, был в Париже, меня русским назвали. Так, в мечеть больше не ходим. Все, теперь только в русский православный храм, начинаем там русскую свою жизнь. Чушь, конечно. Я хочу просто сказать, что русский такой же народ, как все остальные народы. Вот хватит нам мифицировать, так сказать, мифы вокруг русского народа, и в этой связи мы подходим к следующему вопросу, самому тяжелому, то, что и Печенев тоже говорил. Мы сохранили полностью преемственность в отношении национальных меньшинств и в Российской империи, и в Советском Союзе, и сегодня в России. Но дважды за 100 лет мы прерывали генетическую связь русского народа. Сами русские, сами себе прерывали эту связь. Вот прошел День народного единства национального, стали поднимать документы. Вот мы выгнали польских там оккупантов из Кремля. Кто были Лжедмитрий, все три, все русские, Мишка Отрепьев, там остальные. Кто пригласил короля Владислава Польского, русский Земский собор, если вы помните. Было условие, чтобы он принял православие, он его не принял. Кто были все те, которые освобождали от поляков? Минин, татарин крещенный был, Пожарский, русский был, черемисы, татары, эти самые, мордва, чуваши. То есть все и русские, естественно, многонациональный состав выгнал поляков, приглашенных и сорганизованных вся смута руками русских. Нет русского внутри национального единства. Вот если бы оно было, никакие поляки, никакие там все остальные любители земли русской близко бы не двинулись сюда, на нашу территорию. И вот достижение русского внутринационального единства как основного фактора, который сплачивает и все народы России, вот эта задача, которая, к сожалению, так до конца не решена. Я хочу вот тоже про русский народ. Откройте, вот сами почитайте. Вы знаете, что 7 лет назад, что ли, прошел генетические исследования по русскому народу. Откройте генофонд русского народа в интернете, Институт генетики. И они провели колоссальные исследования генетического кода русских по всей территории России и других стран. Они написали, что русские удивительно, так сказать, моногамный, или как это называется, народ в том смысле, что очень мало, как бы, так сказать, вот, примесей других народов там существует. Это не Вася, не Петя, это Институт генетики, открыто, Академия наук. Посмотрите, прочитайте. Просто мы столько много все слышим, а наша задача ставить все на свои как бы, вот, места, из чего мы будем исходить. Что касается единства и русских организаций, которые здесь были. Вот опять отсутствие понимания. 96-й год, концепция, да? В ней знаменитая фраза, я был участником написания. Мы вставили 4 положения. Впервые, кстати, словосочетание «русский народ» появился в государственных документах. Вот в 96-м году. Вы знаете, какие отзывы писали? Вот я не буду называть фамилии, вам очень известные, из правительственных кругов и так далее. Там написано, что понятие «народ» категории отсутствует. Поэтому словосочетание «русский народ» вы не имеете права использовать. Мы спросили, значит, а вот вы товарищу Шамилу говорили, что там народ отсутствует, что почему он говорит татарский народ, а любой другой народ? В принципе, тишина. То есть доходило вплоть до этого. И когда мы говорим о том, что вот программа национально-культурного развития должна быть и других народов, и мы писали всех других народов, мы собирали десятки раз эти русские организации, которые орут, кричат, бегают, прыгают везде. Партии в том числе. Давайте вот хоть одну программу напишем. Вот по центральной России то, что мы хотим. Ну, раз соберутся, два соберутся и распутятся. То есть я хочу сказать, это действительно проблема очень большая. Вот мы в Ассамблее народов России, вот наш комитет, что мы сделали? Я просто к вам обращаюсь, и вот в связи с вот, то, что Гуртин наш замечательно сказал. Создать какую-то единую организацию русскую в России, это бесперспективно, это бросить эту идею не было. У нас есть Всемирный русский народный собор, но это именно как бы конфессиональная, так сказать, вот, организация во главе с его святейшеством, я член Центрального совета. Мы делаем все, конечно же, чтобы он, так сказать, дальше развивался. Но у нас есть
профессиональный подход, есть, значит, там, другие подходы. Вот наша сфера, мы создали при комитете Координационный совет традиционных русских организаций. Вот именно те организации, которые заняты разработкой вот этого механизма. То есть вот те реально, которые, во-первых, понимают, что происходит, знают направления, по которым действуют, не орут, не бегают, а вот реально могут в состоянии вносить свой вклад вот в то, что мы называем национально-культурное развитие в целом в каждом субъекте. Я обращаюсь к вам с предложением. Вот мы, может, услышали, я вот в этом году был в Татарстане, проводил встречу русских организаций Татарстана. Огромное число вопросов, вы знаете, по родному языку, по всем остальным. Но мы собрались впервые. Они говорят, о, как мы рады. Вот приехал из Москвы, как вот русский человек, там представитель кабинета, который начал говорить на русскую тему, все пришли, обсудили целый ряд предложений реальных, как улучшить ситуацию с преподаванием русского языка, прошли. Вот нам надо вот это созидательное начало и те организации, которые есть. В этом смысле обращайтесь, и мы давайте вместе вот такой координационный совет, который не будет командовать им. Вот мы приняли решение, так, все организации делают. Это все развалится мгновенно, никто и слушать не будет. Вот. А вот как на общих интересах, на общих вопросах, я думаю, что это имеет очень большую перспективу. И мы, наверное, вот в плане пропагандистских материалов просто направим и положение по Координационному совету, и вообще направление деятельности, если кто где считает нужным, мы это обязательно сделаем. Это, значит, вопрос о самоорганизации, то, что мы как раз и говорили, и по Тобольской области, это принципиально. По, вот опять, где границы, там, Центральная Россия и все остальные. Мы вступили, во-первых, закончился постсоветский период. Это уже мы все ясно понимаем. Украина. Первый межцивилизационный бой, война между двумя цивилизациями. Нет границ территориальных, обозначенных решетками между цивилизациями. Вот светлой памяти митрополит Петерим, вот он был Волоколамский, Юрьевский, вот он пришел, говорит, Игорь, говорит, давай я тебе покажу. Вот в Волоколамске, там посередине, вот если вы будете, огромный такой стоит, значит, стол. И на нем русский воин, который смотрит в сторону запада. Он с щитом, с мечом стоит, ждет, вот сейчас нападет. А он же, но на стороне, которая обращен в сторону Москвы, щит опустил, меч опустил, на него облокачивается, как бы он смотрит на Москву. И смысл врагам мы готовы дать отпор и мир Москве. Он говорит, ты знаешь, что это? Это цивилизационная граница. В то время было. Что на Украине происходит? Это вот эта незримая цивилизационная граница, вокруг которой идет вот эта война. Чему я говорю? Я вот хочу с институтом географии тоже, значит, поддержать, что вот эти границы духовно-нравственные, они оказываются не менее мощные, чем формальные, как бы, территориальные границы, которые сейчас проходят между нашими там странами, регионами и так далее. И на это мы, конечно же, должны обращать, значит, свое внимание. Значит, что для меня, просто неожиданно, спасибо вам от всей души. Я понимаю, что Александр Владимирович была задача, когда я стал говорить про национальное достояние. Вы знаете, мы действительно вот перекопали вот весь огромный объем, так сказать, материалов. Ну что, опять нужно будет центрально. Да, мы проведем социологические исследования, да, все проводят. И сейчас там, и тем более мониторинг идет. Проведем качество людей, там, вот какой уровень образования, там, здоровья, все. Это все проводят. У нас должна быть то, что мы говорим, как бы, не просто изюминка, а вот где вот этот двигатель, который как бы дальше вот связал воедино эти факторы. Дороги, люди, сельские поселения, значит, программы там экономического, другого духовного развития. И вот мы вышли вот как раз на эти факторы. Вот это вот то, что создает основу устойчивого существования и дальнейшего развития. Как комплексно, то, что я вам зачитывал, вот эту формулировку. И вот то, что Тамбов сейчас стал говорить, действительно он начал до этого в Ярославле. Вы знаете, что в Ярославле это вот 30-томная книга «Ярославский мир», где там тоже отдельный том. Что такое семья ярославская? Что такое вот природа? Природа всюду, мишки всюду. А вот это наш мишка бежит. Это вот наше болото. И мы все ярославцы должны знать,
Вон там наше вот болото, оно так называется. И мы всех приведем туда, к этому болоту, чтобы все детишки знали, это наше болото. Вот эта Волга, где у нас протекает, вот здесь кто впадает и так далее, и так далее. И через вот снизу вверх идет процесс созидания новой России. Идет процесс нациостроительства. Поэтому я сегодня, не знаю какой, я наоборот убедился в том, что вот как-то рассмотреть вот этот вот клубок основной, как национальное достояние, это не просто теоретические какие-то. Вот вам пример. Лес. Вот опять. Вот Каримов, Узбекистан. Вот все союзные республики ушли по пути национального строительства. Четко абсолютно. Да, это государство узбеков. Хлопок был, который губил, значит, узбек. Он говорит, Каримов, все, конец. Хлопок сырец вот больше не вывозим. И если это было на 80% хлопок экспортил, сейчас где-то 10% максимум. Что он делает? Вязь, вот эту. Что последствия? Шарах, все наши текстильные фабрики, хлопкоперерабатывающие по центральной России накрылись, перестали вывозить. Но 1 тонна хлопка сырца, условно, 100 единиц, а вот эта переработка уже 300 до 500 единиц. У нас лес. У нас в программе еще развития Сибири и Дальнего Востока 1986 года было сказано, в щепу технологическую, лес кругляк 100 единиц, в щепу переработал 300 единиц прибыли чистой. У нас из космоса мы уже видим пролещенный, там где вырубленный лес полностью в Иркутской области и всюду идет. А это наше национальное достояние. Вот когда мы поймем, что каждый вывезенный кругляк, это у нас отбирает рубль у каждого из кармана, когда мы будем рассматривать национальное достояние не вот там, есть озеро Байкал, вот там леса там, а как вот свое собственное, вот как финансово-экономический механизм, за которым биться будет каждый, вот это будет другой подход. Но у нас этого, к сожалению, на сегодняшний день еще нет. И я думаю, что мы как раз вот через вот эти региональные программы, через традиции, через вот сочетание этих комплексов и должны выйти вот эти на новый уровень. И последнее, что я хочу сказать, действительно новый механизм. Ну, я не знаю, я тоже езжу так вот по загранице. Ну, где наши вот эти кооперативы потребсоюза? Вот Америка. Езжаешь в Хьюстон, этот молл торговый, огромный, модерновый. Входишь, ты член кооператива? Я говорю, не понял, говорит. А член кооператива $50 кейс, не член кооператива $100. Я говорю, кто его создал? Жители этого района. Вы понимаете, вот все жители, все живут местными сообществами во всем мире идет. Вот идет вот район, рынок в Москве. А что сделайте акционерку как народное предприятие, чтобы у каждого была одна акция. Почему народное предприятие все хотят уничтожить? Да потому что там один работник одну акцию имеет. И его нельзя купить, его нельзя, если только перебить всех до конца, так сказать, каждого работника. А во всем мире это вовсю, это основная производительная сила. Это и производительная сила, это новые рабочие места, это финансовый инструмент новый, хозяйственный. Совершенно не развит у нас, хотя во всем мире это номер один. Ну, про кооперативы, потребительское общество, все остальные, все это известно, все живут через эти потребители. Студенчество тотально все сидит, все кампусы, все университеты, студенческие и потребительское общество. У нас нигде ни в одном университете, я сам в РАКСе преподаю там и в других, нигде ни одного студенческого потребительского общества нету. Нигде кассы взаимопомощи. Я из военной семьи, мы помним, вот копишь, вот надо холодильник купить. Вот дошла очередь через год до нас взять в кассе взаимопомощи и купить холодильник. Вот где вот на низшем уровне? Только в банке, где потом тебя 50 тысяч взял, а вернешь там 90 там. Да еще не знаю, чем кончится. То есть я хочу сказать, что надо выходить при, вот как мы видим по центральной России, вот на новые такие вот формы все-таки, которые должны быть. И иметь в виду, что вот то же самое романовская овца, все эти породы, картошка тамбовская, мичуринские яблоки, это не просто вот Красная площадь, мы в Красную книгу занесли и все. Это средство нашего существования, основы устойчивого развития. Я хочу вас всех поблагодарить, хочу принести извинения, что может быть что-то не так, а наверное так оно и есть. Многие из того, которые хотели, должны были прийти, не пришли. Но я скажу, казаки сегодня у них вообще большой казачий круг по центральной России. Мне атаман звонил, да, я вам передаю привет от него. Уже здесь казачество должно
как бы быть, они все под ружьем стоят, у них свое. Правительство Москвы и все московские организации сегодня, Межнациональный совет города Москвы, как назло, в этот же день. Ну просто вот поэтому налетело несколько мероприятий, которые должны были бы прийти сюда. Вот. И позвонил мне вчера Ганич, председатель Союза писателей, он лежит в больнице, он действительно плохо вот, чувствует. Вот, давайте пожелаем ему как бы здоровья, естественно, я передам. Но с другой стороны, он просто вам просил передать, чтобы писатели России за Центральную Россию, мы с ним как раз на выездном заседании президиума, президентского совета по межнациональным отношениям и выступали по поводу вот, по Центральной России, и вот что и привело к тому, что появилась вот эта программа. Вот, значит, дальше что? Все ваши предложения совершенно спокойно. Вот, значит, вы вот на сайт Ассамблеи народов, потому что он самый простой. Этот сайт, он везде есть, он висит, электронный адрес, присылайте, значит, кто хочет стать членом рабочей группы. Так, расширение, я понял эту критику в свой адрес. Вот, ну давайте мы с чего-то начнем от Центральной России. Мы имеем в виду, конечно, там и Север, и другие. Речь не идет о каком-то сепаратизме. Нам надо просто отработать какие-то вот механизмы, понять, что и как это идет. И вот так мы, как всегда, победим. У нас просто полная безысходность. Мы просто обязаны победить. Понимаете, вот первое слово агрессивное всегда было со стороны наших врагов. Но последнее слово победы всегда было с нашей стороны. Спасибо вам большое. Аңла минем йөрәгемне, нигә аны син елатасың? Күзләреңә яшьләр тулды, ничек син аны аңлатасың? Күзләреңне карлар күмде, оныткансыңдыр дисең мәллә? Буранларның көче җитмәс мәхәббәтемне сүндерергә. Юк, юк, ташлап китмәсин, калдырма мине ялгызым. Көт, барыбер киләм мин, яши алмыйм мин бер үзем. Ташлап китмәсин, калдырма мине ялгызым. Көт, көт, барыбер киләм мин, яши алмыйм мин бер үзем. Күз алдымнан китми минем синең моңлы карашларың. Бу дөньяда сине эзләп буранда да адашмадым. Килер әле бер матур көн, кабат бергә без кавышырбыз. Салкын җилләр артта калыр, без икәү бергә калырбыз. Юк, юк, ташлап китмәсин, калдырма мине ялгызым. Көт, көт, барыбер киләм мин, яши алмыйм мин бер үзем. Юк, юк, ташлап китмәсин, калдырма мине ялгызым. Көт, көт, барыбер киләм мин, яши алмыйм мин бер үзем.
taşlap gitmesin, kandırma meni yalgızım. Küt barbar kilem min, yaşayalım min bir üzüm. Yok taşlap gitmesin, kandırma meni yalgızım. Küt barbar kilem min, yaşayalım min bir üzüm. Yok taşlap gitmesin, kandırma meni yalgızım. Küt barbar kilem min, yaşayalım min bir üzüm.